внутри незаконный оператор. Нас сейчас в Генеральной прокуратуре задержали и требовали, чтобы мы оставили свои плакаты и чтобы мы там в Генеральной прокуратуре внутри решали вопросы. У меня заявлена акция. У меня заявлена акция. И заявлена акция у Смирновой о том, что сегодня мы будем проводить акцию возле Генеральной прокуратуры с 11 до часу. И указано, что мы будем стоять с плакатами. Когда мы пришли в Генеральную прокуратуру и развернули свои плакаты, пришел некий работник, он представился Соцкий, он не предъявил свое удостоверение. И сказал, второй Василенко тоже отказался предъявить свое удостоверение. Вы Соцкого знаете? Его здесь нет. Значит, как? Вот он полный, он зашел, скрылся сейчас, когда увидел, что журналисты пришли. И мы кричали здесь в окно, что нас задерживают, нас не выпускали. Женщину пожилую били, которая там внутри находится. То есть сейчас находится избитая женщина в приемной Генпрокуратуры, да, так? Там, значит, пожилая женщина с повязкой. Как ее зовут? 72 года, она сказала. Ну, вот она внутри. И кто ее бил? Значит, ее Соцкий и Василенко. Значит, они на нее подняли руки. А нам стали в проходе. И стали в проходе, и не давали выйти. Вот прямо, вот между, вот женщина, вот женщину били. Она пыталась выйти вместе с нами. Внутри. Там где люди, которые находятся внутри? Позовите их, пожалуйста, сюда. Скажите, что говорил, что он Соцкий, вот этот полный человек. Мужчина, я вам запрещаю меня снимать. Он продолжает нагло снимать нас. Я ему 100 раз говорила. Он продолжает снимать. Нам ничего Я вам запрещаю меня снимать. Кто? Какое вы имеете право меня снимать? Человек предоставился как Соцкий. Подтвердите. Я фамилию не слыхала, мне не предоставили. Он сказал Соцкий. Сказал, що є. Та он исчез. Где этот? За виконавче провадження, якого не існує, за виконавчим провадженням, навіть якби воно існувало, вони не стосуються цих людей, оскільки вони прийшли на прийом в Генеральну прокуратуру, виконавши всі формальності, їм відмовлено, і відмовлено управлінням прийому громадян, і вони вийшли на вулицю, тому що Генеральний прокурор, мабуть, не знає, що ці люди хочуть попасти на прийом. Ці дії є, очевидно, незаконними. Міліція, державний виконавець, нам достеменно відомо, виконують незаконні вказівки ДСАК, начальника управління Генеральної прокуратури, Чухрая та інших. Закрыла людей в приемной Генеральной прокуратуры и не выпускала. Это же лишение свободы. Кто дал? И оценку никто. Когда мы попросили Генеральную прокуратуру... Они сказали, так, Оля, вы акцию проводите, подождите, там же, где Оля, значит, когда я предложила полковнику Псоцкому, чтобы он вызвал следственную группу для принятия устного заявления о совершении преступления работниками управления Генеральной прокуратуры, он не пригласил эту группу, которая должна была действовать в соответствии с новым уголовно-процессуальным кодексом. Они начали у нас требовать объяснения, не заявление принимать о совершенном криминальном правонарушении, а наоборот. То есть, очевидно, нас лишили конституционных прав.